Ну, хочу поздравить вас с победой. Вчера прочитал, что у вас есть уже задачи выхода в премьер лигу Поэтому пожелаем удачи. Ну, у нас как бы пока таких задач нету. Нам надо делать команду. Стараться никому по возможности не проигрывать. Те игры которые мы сыграли это были Макиев, Гелиос, зирка ахтырка как бы все команды лидеры в принципе никому не уступили я думаю сегодня по игре тоже вы видели что была как и планировалась интересная игра зирке надо было за выездное поражение сегодня его чтобы то ни стало выиграть чтобы реабилитировать себя перед своими болельщиками вот поэтому с первых минут шла ну, я считаю неплохая игра интересная для болельщиков может то что было мало чуть голов были моменты и у нас когда попадали перекладину были моменты и у зирки ну где-то нам чуть-чуть может меньше повезло игра была, ну, играли две команды. Никто не закрывался, никто не садился своей штрафной. Не было того футбола, когда одна команда закрывается, а вторая атакует. И ни у тех ничего не получается, ни у тех. Поэтому, я думаю, в первую очередь мы играем для болельщиков. Я думаю, что им понравилось. Ну, к своим ребятам тоже претензий предъявить не могу. Работали, старались, играли в футбол. Где-то получилось, где-то в завершающей стадии чуть-чуть не хватило хладнокровия. Ну, наверное, из-за того, что нет еще игровой практики. Команда у нас новая собралась буквально недавно. Поэтому еще есть над чем работать, наигрывать игровые связочки коллективную игру и стараться побольше побед. Спасибо большое, коллеги. Ваши вопросы. Скажите, так получилось, что ну, в 16 финала Украины вы обыграли Николаев, Звезда, Карпаты. И сейчас мы говорим о том, что уровень выше и первой лиге. Металлисты да. И Карпаты обыграли, соответственно, получается уровень выше и первой лиги. Ну, разговоры такие тренеры, говорят, и игроки выравниваются. За исключением там Динамо, не Днепр ним согласны. Ну, я думаю, там более квалифицированные футболисты играют в премьер-лиге. Ну, в первой лиге тоже команд 8. Я думаю, было бы интересно показывать на канале футбол. Вот, например, сегодняшняя игра, я думаю, она бы не испортила картинку. Много болельщиков. Наши приехали болельщики с Николаева. Выравнивается за счет того, что уменьшилось количество легионеров и я думаю это хорошо для нашего футбола будут расти наши ребята и подниматься на хороший уровень у вот нас сегодня вышел на замену мальчик витенко 1997 -го года я не побоялся его сегодня поставить такая игра была как бы такая что доверять молодым очень опасно но Интересный, молодой, быстрый игрок. Надо давать возможность ему выходить и постараться закрепиться в команде. Я думаю, что это неплохо, это хорошо для нашего футбола, что он ищет уже футболистов внутри Украины, а не где-то в африканских странах или на других континентах. Спасибо большое. Еще есть вопросы, коллеги? Ну, судя по тому, что вы, вы все-таки расстроены, да, с сегодняшним результатом. Вы ехали сюда за положительным результатом, правильно? Да. То есть и по вашей реакции видно, что немножко где-то в концовке вам не повезло. Чуть-чуть. У -чуть. нас так и в не повезло. На 97-й пропустили и Динамо Киев в конце. Ну, как бы много таких игр, где чуть не хватило везения, поэтому... Я всегда расстроен, я очень редко бываю доволен. Ну, один раз, по-моему, когда в 8-0 обыграли арсенал Белая Церковь, ну, я считал, что уже хватит. Добрый вечер. Ну, хочу традиционно поздравить наших болельщиков с победой. Спасибо им большое, хорошо поддерживали нас на протяжении всего матча. Что касательно игры, ну, я думаю, что мы ожидали, что игра будет такая сложная, тяжелая. Это уже совсем другой Николаев, то есть это не та команда, которая заканчивала прошлый чемпионат. То есть это видно, что уже команда э, подобраны хорошие игроки, хорошие исполнители. Вот тренерский штаб, тренерскому штабу удалось все-таки за короткий период э, организовать эту команду. То есть нам было очень тяжело, но ну, тем не менее, то есть мы смогли реализовать те моменты и, скажем, забить два гола. Дебютировал, ну как дебютировал, не дебютировал, но молодой вратарь, но я считаю, что достойно он сыграл. Удачно у нас вышли замены, то есть и Игорь Загальский вышел, поучаствовал в забитом мяче, и Акименко Саша вышел, поучаствовал в забитом мяче, поэтому, ну в целом, знаете, игра такая вот, качели были туда-сюда. Единственное, что последние 10 минут мы где-то, наверное, играли уже по счету, то есть прижали к своим воротам, за что и поплатились где-то хотели использовать игру на контратаках, то есть проходили эти контратаки, но если бы, конечно, забили третий мяч, может быть, игра бы на этом и закончилась. Так как не забили и пропустили, то было последние 5-7 минут были нервозные. Ну, мы добились результата, победы, двигаемся дальше, готовимся на выездную игру с нефтяником Ахтырка, где будет тоже тяжелый матч, поэтому двигаемся дальше. Ваши вопросы, коллеги? Дмитрий, вопрос немного, конечно, далеко наперед, но все-таки жребий свел опять звезду Александрию. Интересно, я думаю, будет всем. И в Кировограде в Александрии и давненько мы уже не выиграли, конечно, в Александрии. Хотелось бы увидеть победу. Как вы, как вы ожидали жребия? То есть было предчувствие, что уйдет Александрия вам? Насколько вот вы довольны жребием? Может быть, вы там ожидали, не знаю, Шахтер, Динамо или кого-нибудь из грантов? Ну, хотели, хотели шахтер, скажу честно. То есть Шахтер, Динамо там, или Днепр, хотели такие гранды, но э, от нашего желания мало что зависит. Э, раз э, в свел нас с, с командой Александрии, ну будем играть в, в любом случае, у нас выхода другого нет. А хотелось бы, чтобы все-таки кировоградские команды. Если бы нас не свел жребий сейчас в 1-8, то есть мы бы, наверное, то есть кто-то бы из нас где-то мог шанс пройти как можно дальше. То есть это все равно престиж области, это престиж кировоградского футбола. Я думаю, что не каждая область может похвастаться тем, что есть три профессиональных клуба на сегодняшний день. То есть Ингулец, Александрия и мы, представляющие вторую, первую и высшую лигу. Поэтому хотелось бы как можно дальше в этой стадии пройти, ну, к кировоградским клубом. Ну, раз так уже жребий свел о том, что мы будем играть с Александрией. Ну, я думаю, что от этого выиграет только кировоградский болельщик. Я думаю, что мы ожидаем хорошую поддержку, как в Кировограде, так и в Александрии. Эти игры всегда традиционно проходят с большим накалом, с большим желанием. Поэтому я думаю, что для болельщика это будет, скажем, интересный матч. Я думаю, Два. Два матча, да, матча будет действительно интересных. Ну а там, пускай победит сильнейший. То есть э, время покажет. Еще вопросы, коллеги. А как там Паштаренко, игра восстановится уже? Ну, мы надеемся. Мы надеемся, что он к игре на ну, выездной игре э, должен восстановиться. Ну, пос. Все, все покажет этот недельный цикл, то есть как он в работу, втянется. То есть он пока работал по индивидуальной программе. Э, там, с понедельника он пойдет в общую группу, и от этого будет зависеть уже, кто, кто будет сильнее на момент игры, то есть или, скажем, Паштаренко, или Лепка, там, или, ну, у нас пока нет особого выбора в этой позиции, тот и будет играть. Я думаю, что Лепка достаточно уверенно, когда молодого мальчика 97-го года, провел два, два матча. У него хорошее будущее, у него хорошие задатки, хороший характер, стержень такой чувствуется. Но ему нужна, конечно, игровая практика. То есть, поэтому так получилось, видите, сложилась ситуация, что он игровую практику в двух играх подряд получает. Поэтому достаточно уверенно сыграл. Ярема Кавадзе восстановится Ахтерке? Да, и Ярема, в принципе, я думаю, что восстановится. То есть на сегодняшний день... Он бы мог бы теоретически выйти сегодня там во втором тайме где-то на замену, но мы его поберегли, поберегли Ярика, потому что мы понимаем, что надо дозалечить травму, которая у него есть. Вот. Слава Богу, что у нас в этой позиции появилась и конкуренция, и ротация, то есть мы можем где-то варьировать какими-то моментами в, в игре в обороне. Поэтому ну, я думаю, надеюсь на то, что он к игре с нефтяником уже придет в, в хороших кондициях. Сегодня вы использовали Акименко на позиции чуть э, в глубине глубине. Вы ищете ему новую позицию, Все-таки мы привыкли видеть Александра как атакующего, ну форварда на острие. Нет, я не, ну Саша, в принципе, достаточно квалифицированный универсальный игрок. Мы в этой позиции Сашу и раньше в некоторых моментах mm -hmm. использовали, но так сложилась сегодня игра, что э, мы где-то борю боронца, э, скажем, поберегли у него. Три карточки, да, и видели, что накал игры пошел очень сложный, то есть тяжелый, то есть боялись то, что он получит четвертую карточку и будет пропускать. А Гриша бронец, то есть увидели, что у него там спазм мышцы был, поэтому произошли замены, вышел Игорь Загальский и Акименко, поэтому здесь именно только по позициям мы сработали по этой замене.